Очень давно собиралась в чернигах, потому что я помню, когда я только-только приехала, меня пригласили на белый марафон, если я не ошибаюсь, да, которым город очень гордится. Вот такие традиции реально создают новую культуру и отношения между правительством и гражданами, и вообще новую культуру правоохранительных структур. Так что я надеюсь, что все те активные ребята, которые организовывают вот такие замечательные спортивные, здоровые, хорошие новые вещи, будут пробовать себя и и патрульной полиции. Мы уже с утра мне сказали, меня очень обрадовали, что 120 анкет поступило. Это много. И в Чернигове много, и в других городах, для других городов это много. Так что мы надеемся, что эта динамика будет продолжаться также. Как министр уже сказал, в течение четырех недель этот офис будет открыт. Также мы принимаем электронные анкеты. После этого начинается интересная фаза тестирования. Вы знаете, что мы активно вовлекаем гражданское общество, особенно на фазе собеседования. Так что этот конкурс еще отдельно будет набирать активных ребят, которые хотят участвовать в развитии своего города. И потом будет еще одна интересная фаза уже обучение, где тоже мы будем искать, подыскивать активистов и профессоров, которые будут участвовать в обучении этих ребят. Так что много интересных пас нам предстоит в ближайшее будущее. И я надеюсь, что мы вместе все со всеми этим справимся. Спасибо большое.